вальгус – это искривление большого пальца в внутреннюю сторону. Вот, иногда его называют между собой, преимущественно он между собой девушки и женщины называют, как косточки. Косточки обычно это запрограммированная генетическая проблема. Она, как правило, когда ведешь разговор с пациентом, то вспоминается, что вот у бабушки, у мамы, тети там, такая проблема существует, она из поколения в поколение передается. Ну, провокационными факторами в данном случае, конечно же, является не совсем правильная обувь. Не совсем правильная обувь – это высокий каблук, который обычно ортопеды рекомендуют для кратковременного ношения, так чтобы вот как с утра и до вечера, пока уже там не приходит там человек домой и ложится там спать или отдыхать, то мы крайне негативно к этому относимся. Зауженная обувь, ну, как правило, модельная обувь на высоком каблуке и зауженная. Это все провокационные факторы, которые приводят к тому, что развивается вот эта деформация. Вот. Деформация обычно это коррелирует с такими состояниями, как поперечно-распластанная стопа. То есть мы встречаем еще стопу, которая вот в зоне пальчиков, она как бы расходится, вот как, ну, не знаю, как лапка у утки, наверное, вот таким образом разбегается еще мы видим деформацию в сочетании с вторым пальцем достаточно часто, когда он деформируется таким, ну, как бы, э, скажем, пирамидкой такое что ли, это молоткообразная деформация второго пальца. об этом тоже женщины достаточно часто говорят. вот почему? потому что образуется на верхушке вот этой вот пирамидки образуется мозоль и пытается различными там медикаментозными средствами или, допустим, там народными средствами эту мозоль выводить, но, как правило, ничего не получается. Почему? Потому что причина не устраняется. Вот. Лечение Галюкс хвальгус на ранних стадиях заболевания, когда только-только, скажем, есть анамнез отягощенный, там, мода поменялась в сторону еще более сужения и так далее. Значит, все-таки нужно обращать внимание на обувь, это профилактика во-вторых, это есть специальные такие силиконовые э, проставки, насадки на первый пальчик, на второй пальчик, которые корректируют в обуви э, состояние первого, второго пальчика. Есть так называемые еще ночные шины. Но это все только когда мы, скажем, занимаемся больше профилактикой, нежели лечением. Когда уже есть деформация сама, когда уже деформация приводит к тому, что есть дискомфорт и боли, нужно обращаться, конечно же к ортопедам-травматологам, в частности, к нам можно обращаться с этой проблемой, и мы уже рекомендуем проведение оперативных вмешательств. С одной стороны, это косметологическое устранение дефекта, то есть, стопа будет красивой после операции. Второе – это э, удобство, нет боли, и человек ходит достаточно хорошо, без э, всяких дискомфортных болей. Операция длится приблизительно там, от 30 до 40 э, минут на, скажем, по устранению этой деформации. Мы используем специальные винты, которые придумал э, э, Гиберден, Геверден, который имеет э, особенность своей конструкции э, такую, что когда мы устраняем эту деформацию и закручиваем этот титановый винт в середину, вот, э, это позволяет не э, скажем, добавлять никаких гипсов, никаких спиц дополнительных и так далее. То есть после операции стоп, стопа выглядит абсолютно э, красиво и, скажем, как э, нормально, и мы не видим уже никаких там дополнительных спиц, которые раньше приходилось терпеть пациентам, чтобы вот быть там красивой. Да? Сейчас этого нету. И мы разрешаем, да, гипса нету, и мы разрешаем ходить пациентам в специальных таких повязках, которые ставятся после операции, ходить, наступая на ноги, буквально с, если утром делается операция, то к вечеру можно ходить, если делается там, во второй половине дня операция, то на следующий день мы уже можем ходить. Технология, конечно же, поменялась, и суть этой технологии состоит в следующем. На ранних стадиях, допустим, Галикс Вальгас, когда деформация не столь большая, там первая-вторая степень, мы головку метаторзальной кости смещаем в, в, кнутри, допустим, приближаем к второй, третьей, четвертой метаторзальным костям и устраняем поперечную распластность стопы и вместе с тем создаем условия для того, чтобы выровнять первый пальчик и устранить вот этот вот под вывих, который в конце концов придет к вывиху. Делается специальная такая шевронная остеотомия в области перехода диафиза в головку метаторзальной кости. Здесь делается специальной медицинской пилкой такая томия в виде шеврона и сдвигается дистальная часть, то есть первый пальчик с головкой метаторзальной первой кости сдвигается кнутри и фиксируется это вот этим винтом Гибердена, который вот в последнее время достаточно широко начал использоваться в нашей клинике. Мы, конечно же, методику переняли у наших коллег. Вот к нам приезжают шведы и немецкие врачи, которые нам в принципе помогли в этом вопросе и э, наблюдение за нашими пациентами большей части пациентками э, говорит о том что эта методика намного выгоднее э, в лучшую сторону чем скажем предыдущие старые методики